Крыло заварено, загрунтовано. Теперь так, пластмасску вот эту вот я снял. Это направляющая бампера. Значит, здесь стоят такие вот, где это они? Уже часть повыпадала. Этих пистончиков. Вот пистончики стоят. Вот. Они обычно одноразовые. Вот. И чтобы снять этот пистончик, нужно протолкнуть внутреннюю часть в середину. Она там и остается, поскольку вот эта вот часть, этот усилитель, он полый. Вернее, это швеллер идет. Поэтому я оттуда эти пластмасски, то есть не достану. Поэтому я делаю так. Беру обычный саморез, когда мне нужно закрепить, и просто вкручиваю. Когда я закреплю, просто вкручу саморез сюда. На саморезах или подбираю от других пистончиков сюда внутренние части. А сейчас я буду вытягивать переднюю панель. Переднюю панель, вот эту вот часть, так что приступаю.